Вот, в общем, здесь вот ржавчина была, я уже убрал. Вот здесь вот вместе. Получается, что он судился. Так у меня. И здесь был заклиненный. И все. И он в этом корпусе, получается, вращался, здесь скрипел по этим пружинкам. Ну все. Теперь будет работать четко все. Почистил. Смазку забью, как новенький. Ну вот сейчас как положено вращается. Не со втулкой вместе, а вращалась вот с этой втулкой вместе. То есть он на валу получается. Вот здесь вот влага попадает. Здесь крыльчатка стоит. Сюда попадает влага, и он, получается, ржавеет внутри. Смазка вырабатывается. И прикисает, и все, и проворачивается втулка. И получается, он начинает, вот эта втулка, скрипеть. По внутренней пружине, там такая лепестковая. Вот, и он по ней, получается, скрипит. Ну все, разобрал. Почистил вот этот вал шкурочкой, тихонечко, тысячный. Ну, смазки забил, и все. Теперь как с завода. Ну, тут грязь попала, тут нет, не столь важно. Ну, еще тут штифт сюда поставил, но просверлил, в общем, миллиметровочкой. И штифт сюда поставил на всякий случай, что, потому что если закиснет, то уже он встанет, чтоб не проворачивало. Ну, вряд ли уже закиснет. Ну, так, на всякий случай, чтобы не проворачивало вообще его. Ну, лет на 10 еще дома ходит. Как-то так. Так, ну вот еще смазочки сверху набил, чтобы сюда влага не попадала. Вот, и с этой стороны тоже. Смазку я такую использовал. Вот у меня оставалась она просто. Смазывающая для направляющих пальца суппорта. В принципе, это нисколько не хуже остальных смазок, даже еще лучше будет.